Ниша под шкаф. Глубина 60+. Плечики влезают поперек. Санузел. Более 3,5 метров. Комната. Стены приведены в порядок. Пол ровный. Закуплен ламинат. Финишная шпаклевка. Комната вытянута вдоль окна. 14 квадратных метров. Правильно геометрической формы. Увеличенные оконные проемы. Под плиту. Чуть более метра. Монолит. Есть возможность объединить со спальным помещением. Закрытая территория двора. Благоустроенный двор. Мест для парковки достаточно. Имеется подземный паркинг.